А теперь немного интересных цифр. Согласно статистическим данным, на начало 2019 года РПЦ было построено 38 649 церквей и иных молитвенных помещений по всему миру. 21 849 из них на территории России. Чтобы небольшой храм на 250 прихожан появился в вашем городе, государству или частному инвестору необходимо потратить примерно 90 миллионов рублей. На 500 прихожан уже около 300 миллионов. За последние 10 лет РПЦ построила в России 9386 новых храмов. Получается примерно 1000 за год. По 3 храма в сутки. В то же время количество школ в нашей стране неуклонно падает, хотя потребность в них высокая. К 2025 году их нужно построить около 14,5 тысяч. С больницами та же беда. В 2000 году в стране было около 10 тысяч больниц и других лечебных заведений. Сейчас осталось примерно 5,5 тысяч.